О чем хочешь пообщаться? Да общаюсь уже с тобой. Так я знаю. О чем сегодня хочешь пообщаться? Да, не знаю. Задавай тему. Я общаюсь сегодня на тему отсутствия воды в Донецке. Зачем Россия отключила воду? Россия отключила воду. Россия тянет туда воду. Зачем? Там же раньше была вода. То, была и по Некоторым некоторым моментам закончилась. Где? В реке Северский Донец. Ну, там. Или благодаря, где? Благодаря некоторым э, хорошим людям. В кавычках закончилась Давай. вода. А слушай, в каком году вода закончилась? В двадцать втором. А почему до двадцать второго года Украина давала воду? Ну, единственное, что давала Украина, не давала пенсии, не давала ничего. Давала пенсии, можно было приехать в Бахмут, в Краматорск, в Северодонецк, в Мариуполь. Из Крыма а можно было приехать в Херсон и получить пенсию. А зачем нужно было куда-то приезжать, если это, как вы выражаетесь, ваши люди Зачем а я если говорю? откроешь Женевскую конвенцию и прочтешь, что должен делать оккупант, ты ознакомишься с, нет, с информацией, нет. что оккупант должен полностью... Но мы возвращаемся к с тобой. Должен... К Давай не перебивать, по очереди. Если да оккупант, занял общаемся, часть территории другого государства, он должен полностью отвечать за всю и гуманитарную и составную, и не только. В Крым мы отключили воду, потому что там запасов еще на лет 50 есть. Вот Не то, что мы отключили, мы предлагали дальше э, поставлять и воду, или, и электроэнергию, но какой-то непонятный человек, Аксенов, отказался, сказал, что мы даже и за безоплатно не будем брать. В Донецк мы не отключали воду, потому что даже вот эти пророссийские э, начальники районов оккупированной Донецкой области просили не отключать, именно поэтому вода и дальше продолжала идти, так как не было у них альтернативы. А вся инфраструктура по подаче воды находилась и находится по сегодняшний день в Славянске. Но так как Россия начала обслуживать инфраструктуру в 2022 году после обещания Путина 10 октября 2022 года, что будет возмездие. И после того, как россияне начали трубы на линии ЛБС, понятное дело, что вода прекратила поступать в оккупированную часть Донецкой области. Что ты прямо на стриме сейчас у себя подписываешься за гилла. Вот. вот вы, да, вы делаете гилла. Я с тобой полностью согласен. Вы избавили жителей оккупированной части Донецкой области от водоснабжения. Помимо этого, еще если не брать под внимание, так своим присутствием вы выгнали свыше 5 миллионов жителей Донбасса за границы этого же самого Донбасса, потому что в 2013 году проживало 7 миллионов 600 тысяч человек. А сейчас менее двух миллионов на всем Донбассе. Поэтому давай не ври. А если будешь врать, тогда будем проверять твои знания. Прям в гей прям расписываешься. Подпись печать. Очень жалкая манипуляция вот, манипулянта. Вернемся да нет, к моему нет. вопросу. Я тебе только что Но... более детально рассказал, где вода находилась. А теперь ты мне подскажи, пожалуйста, откуда в Донецк шла вода до двадцать второго года я тебе геолог, что ли, или что? Я был в Донецке не раз. Но... Очень нехорошие люди, в кавычках, избавили Донбасс от воды. А теперь возвращаемся к твоему утверждению. Исходя из твоего утверждения, что очень хорошие или нехорошие люди избавили Донбасс от воды, откуда шла вода, по твоей логике? С территории э с территории а, пока что Украины. Откуда именно? Я тебе только что рассказал. Ну, если тебе объяснял, я же не геолог. То есть, получается, у тебя нет знаний по поводу водоснабжения Донецка и других городов Донецкой области. Не, ну ты, еще с 2014 -го года, когда а, вы начали перекрывать а, определенные там водоснабжения и так далее. Пример, где мы перекрыли и когда в 2014 году воду? В 2014 году был перекрыт э, канал, по которому снабжался Донецк. О, ну, отлично, это... назови мне дату, давай это посмотрим, вопросов нет. Нет, давай. ну массу, массу есть... Э, давай, этому, давай, назови, иначе, пруфы, можно? ссылайся на, на информацию. Я ж тебе объясняю, массу есть э, э, фотографии и пруфов на этот счет в интернете, я их не складирую. Какие фотографии? Я ж тебе объясню, где был канал, э он как-то там называется, который... Я говорю о том, чего не знаю. Где-то там какой-то канал. А, ну то есть ты думаешь, что я типа должен запоминать и аккумулировать всю информацию? Если ты общаешься на эту тему, у тебя хотя бы должны быть какие-то, ну, самые минимальные знания. У тебя знания на уровне... Где-то там в Швейцарии перекрыли канал. И вода в Донецк не пошла. Сейчас по своей работе начну э, спрашивать. А вот. я не общаюсь на тему работы, я также могу пообщаться на тему IT. Но я зашел сюда обсудить проблемы водоснабжения Донецкой и Донецкой области. И ты эту тему поддержал. Поэтому если ты поддерживаешь эту тему, welcome, знания покажи. Где-то там в Швейцарии, где отключили воду. И переворачиваешь. Давай, давай, давай. Так манипуляции не Нет, работает. нет, мы будем по фактам общаться. Давай, не называешь работают. мне, где именно отключили. Не воду. Не где работают. именно ты отключили. Задал мне вопрос, воду. на который ты почитал что-то там в интернете 2 секунды. Давай ты перед телефоном ты задаешь, сидишь. Задаешь, найди мне задаешь. информацию, где в 2014 году в Донецк отключили воду. Ищи прямо сейчас, давай в интернете. Информацию. Давай, давай прям в интернете сейчас вот со второго телефона ищи информацию, где в 2014 году отключили воду. Еще раз тебе говорю: было отключение воды. Найди информацию и ссылайся на источник. Перекрытие было? Не было, не было. Не было. Ну, все, ну ты, ты все говоришь, знаешь, нет... сидишь и врешь. Вот не нужно врать. Вода нормально шла до 28 ноября 2022 года, пока Россия не начала наносить удары по славянской инфраструктуре. И лишь после 2022 года начались перебои, а в 2023 году Российская Федерация начала трубы и заходить в тыл украинских войск. И вот с 23 года, начала года, вода уже в Донецк не шла, потому что она где находилась? В северском Донецке. Дон там, где ты говоришь, канал находился. Давай, возвращаемся. Или будет конструктивный разговор, и ты будешь ссылаться на пруфы, или мы от этой темы уходим, потому что знаний у тебя нету, И ты начнешь свою тему. Ты говоришь, какие трубы? По которым вода шла в Донецк и в Мариуполь. Так. И, и, и что по этим трубам? Шла вода. Нет, ну а зачем? Вас э, очень любят россияне по трубам заходить в тыл украинских войск. Это было в Курской области, это было в Донецкой области под Абдеевкой. Это также недалеко от Бахмута. Вот что там было. Так. И то есть по трубам... По э, трубам... Прошли. А, а сколько диаметр труб, а вот я просто по сфере свидетельность труб продаю. А сколько диаметр труб, по которым вода течет? Какой диаметр? Вот такой приблизительно. 26-й. Я тебе ну, отвечу на этот вопрос. Вот такой вот приблизительно. Ну, это, это не те трубы, по которым вылазили под Курском. Нет, не те трубы. Это совсем другие трубы были. Так как после 2014 -го года Украина начала развивать инфраструктуру и возобновила трубы, там трубы были чуть-чуть побольше. Те трубы 820 и 1020, по которым лазили, когда с Курска выгоняли вас. Да, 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 да. Когда ваши освободители суд же попали в больницу в, Курке, в Курске, а сейчас большинство почему-то. Ну, не, а героически, если уж так. <свят> <свят> слушай, а вот этому командиру, который их отправлял, ему дали медаль за, за освобождение слушай. Понять не имею. Я же не мистерство обратно. Понятно. Ладно, вернемся к моему вопросу. Или ты разбираешься Нет. в этих Нет. событиях, или мы идем в следующую тему, которая тебя интересует героически миллион семьсот человек отправилось на тот свет. Да, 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 да. Открываешь любые сводки, любые сводки тебе покажут, что потери Российской Федерации превышают украинские потери. Даже можем ссылаться на заявление Трампа, который сказал, что с начала этого года россиян всего тысячу что-то там сто тысяч сто 112 тысяч, а украинцев погибло 8 тысяч. Зря ты так к врагу неуважительно относишься. Я бы на твоем месте пересмотрел бы ты не на моем месте, поэтому ты не будешь мне указывать, как мне нужно относиться. Указываю, это мой такой глубокий совет. Газанули твои ребята под очень хорошо. Сейчас у Хабзона на концерте. Ну, пускай, им понравится. Вопрос а, ну, просто в другом. То, что капитуляция скоро будет подписана Украиной, я вот э, просто думаю, будет это в сентябре, не все-таки в октябре. Я вот еще думаю, сколько протянет. Че, Но че ты что будет? Я говорю капитуляция в сентябре или в октябре ваша? А я не включал еще телемарафон. Нужно еда не подавиться. Капитуляция. Капитуляция чего? Не могу понять. Области, которые в неду не захватили. Ну как капитуляция в Украины? Ничего. Я, я специально в тот день зайду в чат-рулетку, посмотрю. А ты в церковь входишь, ты можешь за капитуляцию Украины? Я не верующий. А, ну тогда все капитуляции не будет. Видишь, если ты не веришь в капитуляцию, то как она может произойти? Спокойно. Ты же не верующий. как ты можешь верить в капитуляцию? Ты о чем? Да, ты у мамы юморист, конечно, был соболезную ей. Ой, сиду, сидят украинцы, защищают свою страну и слышат. Русские... Ты, подруг, я смотрю, подруг... самые главные защитники И русские по другой стороне. Украинцы, вы когда будете капитулировать? Проходит еще год. Украинцы нужно капитулировать. Еще год проходит. Не, не кап... А капитуляция будет? Спустя, спустя 3,5 года после начала СВО. Я вот пытаюсь понять, а вы когда капитулируете? Когда по НПЗ снова прилетит? Или же по дружбе прилетит? Вот я тоже сижу иногда и смотрю, блин, а возможно нужно капитулировать тогда, когда мы полностью всю ядерную триаду Российской Федерации? Или же когда мы будем э, демилитаризировать российские НПЗ? Тоже вот сижу и думаю, а когда же вот эта капитуляция произойдет? Бензин по 75 рублей? по талончикам. У нас 95-го нету. Украинцы, вы будете капитулировать? Область хотя бы одну захватили за 3,5 года. Украинцы, вы будете капитулировать? Дефицит российского бюджета. Украинцы, вы будете капитулировать? Санкции. Украинцы, вы будете капитулировать? Вы будете капитулировать или не будете? А ну громче. А ну можешь так голосно закричать «капитулируйте»? Как дела с вашим бюджетом? Как Слушай, дела? наш бюджет полностью зависит от наших налогов и помощи наших партнеров. Мы же не отрицаем того факта, что во время войны есть проблемы с бюджетом. Мы вообще это не отрицаем. Но великая Россия просит Украину капитулировать в сентябре. Дайте засниму. Брат, извини, конечно. Брат брата найдешь у себя где-то на вот там у тебя будет брат. Братуха. Ванька, подскажи, какой дефицит бюджета на России? Порядка 15%. Смешно, в принципе. Да, смешно. Это смешно. Во-первых, ты пытаешься выдавить смех тем, что дефицит бюджета присутствует. Во-вторых, ты называешь даже неправильные цифры. Ты говоришь о том, что ты даже не ознакомлен в этой информации. Не беря под внимание, что у тебя вообще отсутствует знания по поводу водоснабжения Донецка. Ты тут любую тему, которую я могу с тобой поднять, ты будешь, ты будешь смеяться, выдавливать вот этот смех. Вот, это все, что ты можешь. Но я все-таки тебе советую поехать в Донецк и выдавить там чуть-чуть воды. Я думаю, ты выдавишь чуть-чуть радость для местных, которые действительно ждали. Потому что те люди, которые не ждали, они все-таки понимают, какая есть проблема и ждут Украину. Здравствуйте. Здравствуйте. Откуда будете? А что у вас за знак сзади? На, на... Сперва ответьте, откуда вы будете. Какая разница? вот если ответите, я вам объясню, что за знак сзади. Я с Киева, а вы откуда? Валуйки, Белго Белгородская область, Россия. Очень волнует, потому что я с Донбасса. Понятненько. Я из Краматорска, Донецкая область. Ну, мы соседи. Откуда вы? Макеевка. А, Макеевка, понятненько. Это знак Мономаха, Это князь Киевский Руси. Ну какой то он. Не ну хорошо. Спасибо, что вы мне объяснили. Пожалуйста, Потому... пожалуйста. Как там в Макеевке? Вода есть? Бочки поставили, все, все идет. Понятно. Я недавно смотрел обращение Захарова в 2014 году, где он говорил. Донбасс через 10, точнее, ДНР через 10 лет будет развивающейся страной. А, ви, вижу, до, дожили хорошо, бочки уже с водой ставят, за 10 лет ха, дожились. Сказать, что нет. Что-что? А вы хотите сказать, что нет? Ну, за 10 лет поставить бочку с водой в Макеевке, это прогресс. Кто мой золотой? Нет. Ее поставили, потому что была необходимость. Пока необходимости не было, ее не ставили. Появилась необходимость, ее поставили. И не надо делать на этом акцент, молодой человек, потому что не вы ни... человек. И вообще, изучайте историю. <реку> Сказала та, яка запитала, меня, а что это у вас сзади за знак? Вы ютубчик просто не бачите? От, за плашкою знаходиться. Ну там, типу, знак 53 ї е, бригади, які, які ми зараз збираємо кошти на павербанки, на акумулятори, на антени. Уважаємо зрителі. Секундочку внимання. Подпишитесь на мой телеграм-канал. Ось вот ліва можете бачити більшу QR-код. Беріть телефон, сканіруйте, підписуйтесь. Также ссылка є на телеграм під відео. Вот, подпишитесь в телеграм-канале, мы общаемся с подписчиками. Я разбираю разные темы, чтобы вы читали и узнавали что-то новенькое, а также новости. Поэтому подпишитесь, каждый, буду очень благодарен. Привет. Здорово. Что ты хочешь сегодня обсудить? Как обычно. Давай твою тему. Мою тему? Моя тема за последние две недели не изменяется. Зачем Россия воду отключила в Донецке? Россия воду в Донецке не отключала. Мой Почему? ответ тоже не изменился. Что что? Мой ответ тоже не изменился. Не Россия Измени... не изменился или изменился? Не изменился. Понял, что произошло с водоснабжением Донецка. Не знаю. То есть ты не знаешь и говоришь, что Россия воду не отключала. Наверное, перекрыли. Ну, а где именно, подскажи? Ну а где он там этот Северский Донец? Это река. Мы реки Данбасты. не перекрывали. Канал канал-то как называется Северский Рей... Донец Река Донбасс? там до сих пор находится канал-то как называется Северский Северский Донец не Донецк ну как Северский Северский Донец Дон Донец Донец поляница а. Донец да. Донбасс. ну где он там это какой еще Донбасс говорю река называется Северский Донец Донец а Канал, который воду туда тавлял, как называется? Инфраструктура, возможно, ты имеешь, где находилась? Канал сам, вот он, у него есть название, Северский Донец. Донбасс. Северский Донец. Донбасс, тире Донбасс. Угу. Какой Донбасс? Река называется Северский Донец. Канал, как назывался? Так же назывался Сиверский Донец. Так и называется. Так канал, канал там я. находится по сегодняшний. Кто а его перекрыл? Никто его не перекрывал. река до сих пор течет. Канал. Его никто не перекрывал. <связь> <связь> Кажа, <связь> река Северский Донец. <связь> канал Донбасс. Кто его перекрыл? Да, логика. От Збройні сили України такі думають, як же ж росіянам облещити наступ? Перекриємо воду, щоб вони через воду не різли, а їхали по болоті або через там, там нехай в 22-му році перекрили, да, три роки пройшов, вже можна якраз таки їхати по цьому, по засовшому. От такі да, перекриємо.